уж. Нет, нельзя войти наружу. Ты вообще теперь Так. никогда не войдешь. Блять, тут опасно останавливаться. Рояли разберут меня там. Да почему? А что такое рояль? Блять! О, зая! Горят, елки! Люди горят! Велосипедисты чудом уцелели в крупном ДТП. А что случилось? Эта машина стоит. Ух, блин, Что такое? ни хрена себе. Какой кошмар! Ой-ой-ой! Нихуя себе. Сидите в машине. Опачки, красавец! Вообще. Ай-яй-яй. Ебать, в таких тисках я бы обосрался вот ковыряться, а он вообще никакой, наверное, он с головой нет.
Ребят,